Вольешь. На. Заебись. Волосы изобличь. Обязательно что-нибудь в башке рванет. Это опасно. Это очень опасно. И автошколы наконец-то ввели новую... Мать, блядь! 12... Есть. Че стой на месте? Да? Блядь, ты че? Я направо хочу, хули ты делаешь-то? Хочешь, блядь? Я сейчас еще посмотрю, ты меня поставил, блядь. Ну, скажем так, человека, который участвует в нашем эфире и в акции, вот на машинке Амаров. Нападающих. И ты знаешь, Владимир, с юридической подготовкой, что надо сделать, чтобы не было уголовного дела и так далее. А парень стоял в очереди, АК пристреливать пришел. Блядь! Блядь, мужик! Блядь, нахуй, сука.
39К398Н. Бля, ёб твою мать, а! Не укачивает. Его нужно развивать, когда у него это придет. Он уже будет спать в машине. Ой, молодец, молодец, красавец. Эх ты, блин. Я подарил ей не только фен, я подарил ей еще цветы. Куда ты нахуй? Пиздец. Может есть, но я не вижу в этом такого плюса прям. Каждый час ее заводить. Смотри, что делают. Есть. Ебать, там баба походу. Где? Да, вон, ДТП, все. Подожди, открой О, да. Ступи дорога называется. Вон еще одна. Вот, убежали. Жеребцом. Обалдеть.